Не в силах жить я коллективно, по воле тягостного рока. Мне с идиотами противно, а среди умных одиноко. Живя легко и сиротливо, блажен, как пальма на болоте, еврей славянского разлива, антисемит бескрайней плоти. Природа женская лиха, и много мужеской сильней. Но что у бабы вне греха, то от лукавого у ней. А смотрит с гвоздика портрет на кручину вдовию, а миллионка больше нет, скинулся в жидовию. Добро со злом природы смешаны, как тьма ночей со светом дней. Чем больше ангельского в женщине, тем гуще дьявольское в ней. Была и я любима, теперь тоскую дома. Течет прохожий мимо, никем я не ебома. Душа болит, свербит и мается, и глухо в теле конетелится, если никто не покушается на целомудрие владелицы. Старушка, воплощенное приличие, но в память, что была она лиха, похоже, ее сморщенное личико на спекшееся яблоко греха. Все переменилось бы кругом, если бы везде вокруг и рядом женщины раскинули умом, как сейчас раскидывают задом. Мечты питая и надежды, девицы скачут из одежды, а погодя опять в одежде, но умудреннее, чем прежде. Носишь радостную морду и не знаешь, что позор. При таких широких бедрах такой узкий кругозор. Улетел мой ясный сокол басурмана воевать, а на мне ночует свекор, чтоб не стало бледовать. Родясь из коконов на свет, мы совершаем круг в природе, и бабочки преклонных лет опять на гусениц походят. Ребро Адаму вырезать пришлось, и женщину Господь из кости создал. Ребро была единственная кость, лишенная какого-либо мозга. Есть бабы храмы, строг фасад, чиста невинность красок свежих, а позади дремучий сад, притон прохожих и проезжих. Послабление народу вредит, ухудшаются нравы столичные, одеваются девки в кредит, раздеваются за наличные. Она была собой прекрасна, и ей владел любой подлец, она была на все согласна, и даже на худой конец. Ключ к женщине – восторг и фимиам. Ей больше ничего от нас не надо. Им стоит нас упасть к ее ногам, как женщина, вздохнув, ложится рядом. У женщин юбки все короче. Коленных чашечек стриптиз напоминает ближе к ночи, что существует весь сервиз. Мой миленький дружок не дует свой рожок, и будут у дружка за это два рожка. Я евреям не даю, я владу с эпохою, я их сразу узнаю по носу и похую. Ты, подружка дорогая, зря такая робкая. Лично я, хотя худая, но ужасно ёбкая. Трепещет юной девы сердце над платьев красочными кучами. Во что одеться, чтоб раздеться как можно счастливее при случае? Вот женщину я обнимаю, она ко мне льнет пламенее. Я Ева. Я вдруг понимаю, что яблоко съела и змея. Мы дарим женщине цветы, звезду с небес, круженье бала, и переходим с ней на «ты». А после дарим очень мало. В мужчине ум – решающая ценность и сила, чтоб играла и кипела. А в женщине пленяет нас душевность и многие другие части тела. Мои позавчерашние подруги имеют уже взрослых дочерей и славятся в безнравственной округе воинственной моральностью своей. Быть бабой – трудная задача. Держись, графиней, и не хнычь. Чужой мужик – что пух цыплячий, а свой привычный, что кирпич. Будь опаслив, извечно готова люто сплетничать женское племя, ибо в женщине всякое слово прорастает не хуже, чем семя. Есть бабы очень строгие в девицах, умеющие дерзить и отвечать, и при совокуплении на лицах лежит у них лишь свирепость и печать. Чем сладкозвучнее напевы, чем банальнее они, тем легче трепетные девы скидывают платьица на пни. Есть дамы, каменны как мрамор и холодны, как зеркала. Но чуть смехнившись, эти дамы в дальнейшем липнут, как смола. У целомудренных особ путем таинственных течений прокисший зря любовный сок идет в кефир нравоучений. У женщин дух и тело слитны, они способны к
чудесам, когда, как руки для молитвы, подъемлют к ноги небесам. Все нежнее и сладостнее мужчины, женщины все тверже и железнее. Скоро в мужиках не без причины женские объявятся болезни. Над мужским смеется простодушьем трепетная живость нежных линий. От романа делаясь воздушней, от новеллы делаясь невинней. Всегда мне было интересно, как поразительно греховно духовность женщины телесна, а тело дьявольски духовно, блестя глазами сокровенно, стыдясь вульгарности подруг, девица ждет любви смиренно, как муху робко ждет паук. Бабы одеваются сейчас, помня, что слыхали от подружек. Цель наряда женщины – показ, что и без него она не хуже. Процесс эмансипации не сложен и мною наблюдался много раз. Везде, где быть мужчиной, мы не можем, подруги ускользают из-под нас. На женщин сквозь покровы из нарядов мы смотрим, как на свет из темноты. Увядли бы цветы от наших взглядов, а бабы расцветают, как цветы. Бросьте, девки, приставать, дескать, хватит всем давать. Как я буду не давать, если всюду есть кровать? Умерь. Обильные корма, возделывай свой сад, и будет стройная корма и собранный фасад. Не тоскуй, старушка, пейся о капризах непогоды, лучше лейся, словно песня сквозь оставшиеся годы. Боже, боже, до чего же стал миллионок инвалид, сам топтать меня не может, а соседу не велит. О чем ты, Божия раба, бормочешь стонами своими? Душа строга, а плоть слаба, верчусь и маюсь между ними. Игорь Губерман.